Дорогие наши детки, Антон и Даша, мы вас сердечно поздравляем со столь знаменательным днем. Любви вам огромной, дружелюбия в семье, верности. Мы вас любим, приезжайте в гости. Спасибо. Мне приятно видеть ваши улыбающиеся лица, сверкающие глаза. Очень приятно находиться с вами рядом. Я хочу вам пожелать, чтобы вы сохранили те трепетные чувства, которые между вами есть, и пронесли это на долгие года. Уважаемые Антон и Даша, поздравляю вас с этим замечательным событием в вашей жизни. Желаю, чтобы у вас всегда царила любовь и взаимопонимание, чтобы все ваши дела решались вместе и согласованно, и чтобы ваша семья стала образцом для подрастающего поколения. Поздравляю вас с вашим бракосочетанием. Желаю вам огромной любви, счастья и пройти этот путь любви до конца и с уверенностью. Желаем вам самого лучшего, всего, что можно представить, семейной, очень хорошей, долгой жизни, чтобы у вас красивые дети родились, здоровенькими. Чтобы все задуманное сбывалось, чтобы в вашем доме царило только счастье. Вы всегда желанные гости в моем доме, в Вовином доме, поэтому ждем вас в гости. Будем приезжайте. Дружить с семьями. Да.